Башта видите уже этот смарт, смарт-облик, это лайк Мистер Саня, и ми мы начинаем. Это стартап-шоу на М1. що ще треба, треба И ваши смарт-ушечки все шире становятся и ближе подходят к вам ваши смарт-глаза, и весь день будет обещать просто быть сказочным, солнечным. И несмотря на то, что на улице февраль, мы растопим ваши сердца. Вау! Вторник, два часа дня. Стартап-шоу начинаем. Сьогодні у нас в програмі Умний столик. Що таке мейнфрейм? В названні какого бренда зашифрований по Як перетворити айфон на Бет Мобайл? І також як створити успішну фотостудію. Об этом ми говоримо з основателями проекта Лофт 31 Дмитрием и і Антоном. І не збувати, що у нас є спеціальна вікторина, яка буде обдаровувати вас подарунками. Отже, у вас є можливість забрати червону чашку за паскави. Для цього слід уважно слухати лавіку та мене і відповідати наприкінці програми на запитання. Я пропоную уже рушать до нашей программы, а именно до календаря. 1795 год. И именно 17 февраля в Англии выкопали картофелину весом в 6 килограмм. Вот такая она была большая. Не, нас правда, мы и опять, то видим с половиной майже 10. О, ничего себе! больше, они У 1876 года сардины! Ну а самый американец Джулис Вольф был в парчик консервы и сардинами. Я сподеваюсь, что это не Кажется, она довольны тем, что сардины такие были найдены и закомпостерены в эту маленькую баночку. В общем, женщина... Да. Итак, дальше давайте. Сейчас уже с серьезным выражением лица и должна это сказать я в белой блузочке. 1985 год. День рождения языка программирования. А, да! Лавика, лавика. В 1983 вот осталось. Ну ладно, два года. Покельна, ты, история. Далее у нас разгляд такого бренда, який вы я, часто бачу что у же торговых центрах, вот же макс. А я думала, ты скажешь Мех. Мех. <связь> так вот, именно так. Представьте себе, изначально компания выпускала себе, две марки себе. для мужчин. Мусташ. Мусташ. И для женщин Эммануэль. Вот. И значит, в а 1986 году произошло объединение марок. Та-да-да-да-да-да! -да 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 -да. Yeah. Глобальний поцілунок, даже два. Ну, no, тому що... що обрали літеру М, залишили якраз від мус, залишили букву Е e від Монэль і додали якраз поцелунка вигляді XX. І таким чином тут зашифровано два поцілунки. Якщо ви раптом не знали, тепер ви будете знати. Ха! У нас ще є багато всього завжди зашифрованого для наших звезд артистов. И сегодня э, вот шифром э, таким буде являтися слово мейнфрейм. Що же оно означає? Давайте поламаємо голову вместе з артистом. <laughs> Mainframe, ага. Main? Такое очень э, гламурное слово, мне кажется, mainframe. Главная mainframe. клетка. Фрейм. Фрейм. Мейнфрейм. Главная, самая основная рамка. Но это главная рамочка. Да, немножко ступор. Ее можно использовать... Я не знаю, где она может быть использована. Что связано с фэшн, в рамках, картины какие-то, наверное, что-то такое, думаю. Везде, где-то в компьютере в твоем, в интерфейсе. Или главное, рамка какого-то главного окна дома. Мы ответили, в общем это самое главное, это одна из главных, это просто главенствующая рамка, она такая большая, на бок рамок всех, на самом деле, мейнфрейм это высокопродуктивный компьютер с достаточным объемом оперативной и внешней памяти для организации централизованного содержания данных большой вместительности и интенсивных Во вторник все проще, на самом деле, это То -то, просто большой сервис. для нашего значения стартап-шоу. На найпрогресивніші технології, секрети успішних людей та багато подарунків – це стартап-шоу с низка одному на М1. Теперь уже будет из это позволит вам гуртать страницы Фейсбука, при этом еще и приказывать то утром получать смс, и даже сделать селфи оп тейбл. Да, в общем столешница смарт-столика под названием, кстати, дуэт, ага. а фирма предоставляет и компании вернее, Айдеум. Вот, и теперь действительно предлагается человеку сидеть за компом, пить чай, проливать его на клавиатуру. И каву, конечно, но при этом действительно, если вы ну, столешницу от этой ее ничего не станет, потому что она, вода не проникна. И, взглядывая, мне кажется, что ее можно использовать для вечері и для їжі, но а ж таки будет это тяжко сделать. А также можно и видео смотреть, и книжечки читать, и открывать всякие разные интернет-страничечки, -интернет да О, и пересматривать фоточки, работать с фотошопом, Да просто много всего, и все это прямо на столе. Но на самом деле это так лячно, потому что в часом, дійсно, действительно, когда я там, например, влаштовываю себе объединенное перерву. Я завжди дивлюсь о то в интернете. А треба же на то, что ты ешь. Мы надеемся, что вы сейчас никуда не смотрите, потому что зачем вам интернет? У вас есть умы. И дальше мы вам предоставим информацию. Представьте себе чехол, который намного больше самого гаджета, но И при этом он превращается на... Это специально для фанатов. На Бэтмобайл! То есть на мобайл... на машинку, автівку самого Бэтмена. При этом все на понтах. же вы видите, что они и с підсвічуванням. Также она может выдавать на э, стелю, например, тот самый значок Бэтмена, и при этом led підсвічування проектор и что там еще есть, и цена. цена Самое главное, танцевать. что этот кейс защищает от повреждений сам айфон. И Но, <как> это, действительно дійсно его больше, чем ваш iPhone. Тому, если вы будете прикладывать до уха такой Бэтмобайл, <как> а еще у него как раз все колесики открываются, колеса, и, да. образом, можно ну, действительно держать его двумя руками и приказывать самому Цена такого чехольчика 50 где-то а долларов. Казал. А, да, говорит. мы наказали про то, что за 55 хвилин мы повертаемся в студию для того, чтобы поцикавиться, как выглядит гарнитура с солнцезахисными окулярами. А также, почему Стивен Спилберг считал, что челюсти станут его последним фильмом? И как создавать успешную фотостудию? Об этом будут говорить основатели проекта Лофт Дмитрий и Антон. Просто будьте с нами ровно через час. Нам есть что вам рассказать и дальше.